Стиральная машина Аристон. Так, что она здесь? Ну, там что-то попало. Смотрите, я уже шевелюсь. Барабан шевелится. Сейчас включим. Так, что у нас отжим? Начинает набирать обороты, как поезд, да? И быстро, быстро, когда я прям, и вся она вот так вот. Как поезд, как самолет такой звук, да? Как самолет, это точно. Это точно. Мне даже сейчас какой-то как перекатывающий выйдет. Вот слышно звук. Слышно, слышно. Что-то на все. Ну, гудит, шумит. Шумит. Я думала, что, Да. думала, что как бы там не подшит. Издает звуки. Сейчас будем смотреть.